Я очень рад здесь доложиться, и мы просто сделали недавно фильм, довольно коротенький, и как раз мне показалось, что он на вот вас и ориентирован. То есть это для людей, которые понимают, что такое математика, но, может быть, работают не совсем в этой области, про что я буду рассказывать. Вот. И он как раз будет такой, что сначала начинается совсем просто, а потом все сложнее и сложнее. Вот. А потом я в конце, видимо, после этого фильма вам расскажу, что же вы все-таки видели. И вот как раз про сложные вещи. Вот. То есть я тогда просто, видимо, действительно и начну с фильма, как Петр сказал. А всякие остальные вещи потом буду вам рассказывать. Значит, это... Видите, это еще драфт, то есть это не окончательная версия. Если после доклада... Ну, фактически окончательная. Batmakers had it easy. By scaling the actual dimensions uniformly in all directions, they could produce accurate flat maps of the Earth, easy to print, fold up, or bind into atlases. When the round Earth, however, rolled around, life became harder. Shrinking a sphere or a piece of a sphere uniformly produces a smaller sphere or piece of a sphere not easy to print or fold up. This movie tells the story of how the search for a good way to make flat maps of curved surfaces had important consequences for mathematics. Our story begins during the age of exploration. In 1569, a Flemish mapmaker published a world map with the title, A New and Improved Description of the Earth Adapted for Use by Sailors. His map was a technological innovation of the first order and made him famous under his Latinized name, Mercator. Show it here, blended with modern satellite imagery. What is special about Mercator's map? To begin with, circles of constant longitude are mapped to the vertical lines on the map, while circles of constant latitude appear as the horizontal lines on the map. Thus, the cardinal directions north, south, east, and west always appear on the map as up, down, right, and left. But that's not all. All intermediate compass directions are shown correctly on the map, a very useful feature for ocean-going navigation. In fact, Mercator's projection is the only map projection with these properties. Although distances are distorted as one moves north and south on the map, angles are always correctly shown. A map that preserves angles is called conformal. Conformal maps have turned out to be of fundamental importance in mathematics. This movie presents highlights of their development since Mercator's time. One of the simplest conformal maps is stereographic projection, in which a sphere resting on a plane is projected onto the plane from the top point of the sphere. This example makes clear a characteristic feature of conformal maps we already met
in MacContour's projection. While angles are preserved, distances are not. Another rich source of conformal maps is provided by functions of a complex variable. For example, the complex exponential function. The complex sine function. The complex squaring function. Complex reciprocal function. And a complex theta function. Let's return now to MacContour's map. Although no one knows exactly how MacContour produced his map, mathematicians later showed it can be explained using two conformal steps. First, the sphere is flattened out onto the plane using stereographic projection. Here, a magic brush performs the projection from the sphere onto the plane. Part of the globe covered by MacContour's map is projected onto a large ring in the plane. In the second step, this ring is unwrapped onto a rectangle using the complex logarithm function, the inverse of the complex exponential function. In the title sequence, we saw that every letter could be conformally mapped onto a rectangle. Is it always possible to find a conformal map between two shapes? Riemann's mapping theorem from 1851 asserts that any connected region without holes that isn't the whole plane can be mapped conformally onto any other such region. How many such conformal maps are there? To answer this question, consider conformal maps from our chosen shape to a disk. We may choose any point within the shape to map to the center of the disk. The conformal map is then uniquely determined up to a rotation of the disk. Similar results hold for planar regions with holes. Such regions can be mapped conformally onto regions bounded by several circles. This capital letter A, for example, maps conformally onto a disk with one circular hole. While this capital letter B can be conformally mapped onto a disk that has two circular holes. Up till now, we have considered conformal maps of planar regions. We turn now to consider conformal maps of closed surfaces in three-dimensional space. This inflated letter C, for example, maps conformally onto a sphere. Here, we rotate the globe while holding the letter fixed. Notice that the two arms of the C behave like magnifying glasses. A conformal map to the sphere is determined by choosing any three points on the original surface to map to
any three points on the sphere. The resulting family of conformal maps can be visualized either by moving the three points on the original surface or the three points on the sphere. Not all closed surfaces can be mapped conformally onto a sphere. This inflated letter A, for example, has one hole. Such a surface is called a torus. A torus can be cut open along two closed curves sharing a common point so that the cut open surface maps conformally onto a parallelogram, in this case, a rectangle. The position of the cutting curves on the surface is arbitrary. They can be moved without changing the rectangle. We now replace the original checkerboard pattern with a design that more clearly reveals the translational symmetries of the rectangle. We see the top and bottom edges can be translated onto one another, as can the left and right edges. In fact, translated copies of the rectangle cover the plane without overlap. In this way, every torus can be unrolled conformally onto a tessellation of the Euclidean plane. A closed surface can have more than one hole. This inflated letter B has two holes. Such a surface is called a two-holed torus and can be cut open along four closed curves sharing a common point, so that the cut open surface maps conformally onto a hyperbolic octagon, a flat region bounded by eight circular arcs. This octagon also has translational symmetries, but the translations are hyperbolic, not Euclidean. The hyperbolic plane appears here as the unit disk. In this way, every two-hole torus can be unrolled conformally onto a tessellation of the hyperbolic plane. We saw that it is possible to map a square grid conformally onto the inflated letters C and A. Can we do the same for the inflated letter B? The answer is yes, but it's more complicated. The surface can be cut open along a set of five curves so that it maps onto the flat region on the right, where, as before, parallel boundary segments of the same color can be translated onto one another. This map is conformal, except at two special points called branch points of order 2. Since three cutting curves meet at each branch point appears three times on the boundary of the flat region. The branch points are said to be of order 2, since at these points, instead of preserving angles, the map doubles them. The history of conformal maps does not end here. In the past few decades, a new theory of discrete conformal maps has been developed for surfaces consisting of polygons, such as this triangular mesh. A map between two such surfaces is said to be conformal if it's possible to assign a scaling factor to every vertex, so that the length of an edge in the image surface is equal to the
length of the original edge times the scaling factors at its two endpoints. When the triangles become very small, the theory of discrete conformal maps converges to the classical theory. In this way, all the images of the classical theory shown in this movie were produced using the discrete theory. The discrete theory of conformal maps is finding applications today in fields such as computer graphics and architecture. We hope you have enjoyed the story of how one simple question, how can you make good flat maps of curved surfaces, led to the discovery of conformal maps, and how this developed into an important and still thriving branch of mathematics. Ну хорошо. Значит, ну, после мови трудно рассказывать теперь. То есть идея в том, что я вам объясню поподробнее, что же вы видели. То есть особенно про последнюю часть. И значит, это муви, которое мы сделали с Чарльзом Ганом, и там, вы видели, много людей участвовало. Но здесь основное, конечно, что представляет здесь интерес, это то, что использовалась новая теория для того, чтобы все это сделать. То есть основной рассказ был про непрерывное конформное отворожение. Надеюсь, все поняли, что это такое, я уж не буду теперь повторяться. А как раз расскажу, что такое вот эти дискретные конформные отображения, потому что про это было сказано так совсем немножко. Значит, все это основано на паре работ, которые частично опубликованы, частично еще нет. И вот результаты, в частности, вот в этом фильме, про который мы уже говорили. Значит, я сокращу тогда объяснение, что такое непрерывные конформные классические отображения. Сразу мы начнем выяснять, что такое дискретные. Значит, вот у нас это то определение, которое прозвучало в фильме. Давайте вот это самое главное определение, которое нам нужно сегодня вот запомнить. Значит, у нас есть абстрактная поверхность такая, которая состоит из треугольничков. И у этих треугольничков есть длина. Эта поверхность может лежать в трехмерном пространстве, может лежать на плоскости, а может вообще нигде не лежать. То есть это чисто такое метрическое понятие. То есть у вас есть полиэдральная метрика, на самом деле, с коническими сингулярностями в точках. Или, проще всего, вот у вас есть фиксированная триангуляция, и тогда у вас есть длины ребер всех. И, естественно, у вас должны удовлетворяться все неравенства треугольников. Это функция непроизвольная, которая удовлетворяет неравенство треугольников. Тогда у вас есть, это называется, это есть дискретная метрика. Теперь вот какие две метрики называются конформно эквивалентными, дискретно конформно эквивалентными. Это и есть некое определение, которое аналогично классическому определению конформно эквивалентных метрик. Классические конформно эквивалентные метрики — это те, которые пропорциональны друг другу, то есть отвечают, просто отличаются на функцию. Вы берете одну метрику, умножаете на функцию на вашем многообразии и получаете другую конформную и эквивалентную метрику. Здесь чуть-чуть более хитро. Значит, вот у вас есть длина ребра вашего старой метрики, и вы у вас две верные метрики, метрика L и метрика L тильда. Это две метрики. Они называются дискретно конформными эквивалентными, если длина L тильда получается из длины L умножением на функцию, которая сидит в одной вершинке и в другой вершинке. То есть у вас вот эти факторы, вот эти факторы конформные, они идут из вершинок. То есть у вас есть функция, определенная на вершинах, вот этот вот фактор U, и такое преобразование метрики. Значит, почему это естественное определение для конформной эквивалентности? Вот смотрите, рассмотрим функцию, которая только в одной вершинке не равна нулю, а во всех остальных вершинках равна нулю. Что делает такая функция с вашей метрикой?
она учитывает только ребра, сходящиеся в этой вершине, и все длины этих ребер умножает на один и тот же фактор. Это такое однородное растяжение в этой вершине. И на самом деле это определение означает, что вы в каждой вершине делаете такое однородное растяжение, ну и все вместе рассматриваете. А однородное растяжение – это как раз такое растяжение, которое не меняет углы. Это и есть определение конформности. То есть вот такое самое простое определение. На удивление, оно приводит к очень интересной и очень богатой теории. Значит, теперь мы используем логарифмические длины, ну просто тогда преобразование не такое, а просто линейное преобразование для логарифмических длин. Вот это конформные факторы U. Для того, чтобы чуть-чуть наполнить это все формулами, вот давайте посмотрим теперь, какие формулы здесь вовлечены. Значит, понятно, что длина треугольника определяет нам треугольник. В частности, определяют углы этого треугольника. Для них есть точные формулы, но они довольно сложные. Видите, там обратный арктангенс и такой корень из таких длин. Теперь нам интересно будет рассматривать, мы будем с кривизной дело иметь. Мы поэтому рассматриваем одну вершинку и рассматриваем все треугольнички, сходящиеся в этой вершине. У каждого из этих треугольничков есть такой угол. Мы суммируем все вот эти углы вокруг треугольника, вокруг этой вершины, и называем это тета. Кривизна – это 2π минус тета. Если у вас тета равно 2π, то тогда вы эти все треугольнички можете плоско положить на плоскость. Правильно? Они так лягут. А если не будет равно 2π, то не получится. Это вот и есть кривизна. Ну и на границе, в общем, тоже мы как бы считаем, что граница у нас геодезическая, поэтому должна быть. И поэтому, значит, кривизна – это π минус сумма углов. Вот теперь, какого сорта конформное отображение будем рассматривать. У нас есть триангуляция, вот этот меж. На ней есть метрика, ну, длина ребер. В частности, вот если у вас есть такая поверхность, вы все это имеете. И что вы теперь хотите? Вы хотите это все, ну, предположим, отобразить на плоскость. И вот это называется desired angle sums. То есть это углы вокруг вершин, которые вы хотите получить. Здесь они уже какие-то есть, какая-то кривизна, а вы их хотите получить какие-то другие. Например, вы хотите получить все равные 2π для того, чтобы отобразить на плоскость. То есть вот это, например, самый интересный случай обычный, ну, самый типичный. Для внешних вершин вы хотите получить угол 2π. Посмотрим, что это такое, какие у нас переменные. Это на самом деле у нас нелинейные уравнения для наших конформных переменных U, которые сидят во всех вершинках. Я назад еще два слайда прокручу. Вот эти U мы можем выбирать, как хотим, потому что мы ищем конформную вариант, эквивалентную метрику. Дальше мы считаем вот эти углы. Теперь уже L – это не те L, с которыми мы начали, а новые, которые мы получили, применяя наши конформные факторы. После этого мы просуммировали все эти углы, получили эти тета, и вот дальше написано уравнение. Это тета должно быть тем, которым мы хотим, ну, в частности, 2π. Но можете себе представить, что уравнение довольно сложное, правда? То есть вот, так, в принципе, это не линейное уравнение, но число уравнений, в принципе, совпадает с числом неизвестных. В каждой вершинке у вас сидит конформный фактор, который ваша переменная, и в этой же вершинке сидит уравнение. Это та кривизна, которую вы хотите получить в этой вершине. Ну вот, значит, как решать такое уравнение? Ну вот, решается это вариационным способом. И здесь довольно сложный такой вариационный способ. Ну, давайте я вам объясню, какой здесь функционал. Значит, вот это функционал S. Идея в том, что мы все вот эти уравнения на все U решим одновременно. Мы пишем некий функционал. Его потом минимизируем или ищем его критические точки, и эти критические точки будут как раз решениями нашего уравнения, вот этими u, которые мы ищем. Поэтому этот функционал зависит от всех u. Вот это u, которое здесь стоит, это все конформные факторы во всех вершинах. Теперь функционал вот что такое. Значит, лямбда, это, помните, это были логарифмические длины. Это, когда стоит тильда, это значит, что это новые логарифмические длины. Это значит, мы взяли старую логарифмическую длину и прибавили 2u из вершинок. То есть u у нас в эти лямбда входит линейным образом. Это линейная функция от u. U – это то, что мы ищем. Альфа – это вот что. У нас эти новые длины образовали новые треугольники. Эти новые треугольники имеют новые углы. Вот это вот углы альфа. Значит, вот это у меня один треугольник, у него три угла и три длины. Я беру вот такой вот функционал.
Это те же самые логарифмические длины. И дальше добавляется вот такая некая хитрая вещь. Это такая функция, которую Милнер ввел, и она это называется милнеровская функция Лобачевского. Поэтому она такой вот, видите, знакомой нам буквой L обозначается. Значит, эта функция, вот, это просто интеграл вот от такой функции. График ее вот здесь нарисован. Она везде дифференцируемая гладко, только вот в нуле и в π у нее будет бесконечная производная. Значит, ну, от нее нам нужно на самом деле только вот эта производная, потому что мы будем эту дифференцировать. Но на самом деле оказывается, что и сама функция эта важна. То есть она не случайно, конечно, появилась в этой науке. Может быть, вы слышали про дилогарифмы? Ну, может, некоторые из вас. На самом деле, вот эта функция Лобачевского, она очень связана с дилогарифмом. Фактически, это одна и та же функция. Вот. А когда так люди слышат про дилогарифмы, то это обычно люди думают, а, это объемы гиперболических многогранников. Потому что это то, где вот эти дилогарифмы в основном используются. И это на самом деле правда. То есть вся эта теория, она имеет даже не одну, а еще две другие стороны. Я бы мог это рассказывать совсем все по-другому. Через гиперболическую геометрию и через объемы гиперболических многогранников. То есть этот функционал, он имеет еще интерпретацию в рамках гиперболической геометрии. То есть здесь речь идет об объемах идеальных тетраэдров, на самом деле. Но сейчас нам это не так важно, здесь можно сейчас на это особо внимания не обращать. Значит, вот это явная функция, то есть функционал довольно сложный, но явный. И утверждение вот какое, что если я теперь возьму этот функционал и продифференцирую по переменной ui, то я получаю вот такую разность. Что это такое? Тета i со шляпкой – это вот эти желаемые нами углы, которые мы хотим получить. То есть это то, что мы предписываем, это константы, которые у нас есть. А вот этот тета i со звездочкой – это как раз угол вокруг вершинки в нашей деформированной метрике, у метрики L тильда. И вы видите, что эта производная исчезает тогда и только тогда, когда эти две вещи совпадают. Это означает, что мы, что вот эти вот уравнения, а это наше уравнение, которое мы собираемся здесь решать, совпадают с критическими точками этого функционала. То есть вот эта метрика с тильдой, она решает mapping problem, вот эту вот проблему, которую мы решаем, тогда и только тогда, когда вот это u – это критическая точка вот этого функционала. Значит, это уже, конечно, показывает нам, что функционал очень полезный. Милнер придумал именно по этому поводу эту функцию? Нет. Ну, то есть Милнер занимался гиперболической геометрией, конечно. То есть это то есть объемами идеальных тетраэдров. То есть на самом-то деле функция Лобачевского, она, которую Лобачевский использовал для тех же самых целей, она не сильно от этой отличается. Но, в общем, это как-то более популярное представление. Там, я говорю, там существует масса функций, которые тесно связаны между собой, которые описывают более-менее одно и то же. Вот. Значит, ну, ну, я не знаю, может, я еще, если будет время, я объясню, какие объемы тут возникают. Но, честно говоря, думаю, что, скорее всего, это не получится. Значит, смотрите, значит, вот тем самым нам нужно найти критические точки этого функционала. И очень важный факт здесь – это то, что функционал выпуклый, на самом деле. То есть я уж тут не стал писать формулу для второй производной, которая, понятно, может оказаться даже, тоже довольно сложная, но тоже явная и тоже интерпретируемая геометрически. Но значит, этот функционал оказывается выпуклый, ну или почти выпуклый. То есть смотрите, что можно сделать. Мы можем сделать следующую вещь. Мы можем взять нашу всю поверхность, вот, предположим, мы решили эту нашу задачу, и после этого взять ее всю проскалировать однородно. Это означает, что все u, вот эти, которые мы построили, мы увеличили на одну и ту же константу.
Понятно, что от этого у нас не изменятся никакие кривизны, углы-то те же самые остались. И поэтому, если у нас была критическая точка, то она и останется критической точкой. Но это на самом деле единственное преобразование, которое не меняет функционал. То есть у нас он не строго выпуклый, а вот есть одно направление, где он не меняется, этот функционал. Ну, это направление мы знаем, это общее скалирование всей поверхности, и его легко учитывать. То есть, например, можно профакторизовать по вот этому скалированию, и тогда функционал становится выпуклый функционал. Ну а дальше, смотрите, у нас есть выпуклый функционал, это значит функция там от столько переменных, сколько у нас вершин, и выглядит он каким-то вот таким вот образом. Ну, это как бы фан искать его критические точки, да? Вы как бы начинаете где-нибудь, и дальше вы минимизируете, точка одна критическая, она в минимуме, и все. И вот вы ее сразу нашли. То есть вы тем самым что имеете? Вы можете, во-первых, численно легко считать эту критическую точку, а во-вторых, это очень удобно теоретически, то есть, потому что вы сразу, у вас есть теорема существования единственности. Эти критические точки существуют, потому что этот минимум есть, и это единственная критическая точка. Это означает, что это решение единственное. Значит, ну, конечно, жизнь устроена немножко сложнее, чем я вам сейчас здесь объяснил. Мы совсем забыли про неравенство треугольников, которые мы должны удовлетворять. И, в принципе, это, конечно, усложняет всю теорию, и нужно здесь, конечно, дальше работать. Но вот по модулю этих неравенств треугольника это фактически решение задачи. Значит, так, ну вот, теперь посмотрим, какие у нас boundary conditions мы можем делать. Значит, мы можем сделать следующую вещь. Вот эти уиты мы можем зафиксировать на границе. И сказать, например, что, ну, предписать их, какие мы хотим. А кривизны, которые мы хотим строить их только внутри. То есть они внутри должны быть 2π. И тогда мы получим плоскую область. Мы не очень много знаем про ее границу, какая она там будет, какие там будут углы на границе, а внутри она будет вся плоская. Но если мы, например, возьмем u равно нулю на границе, что это значит? Это означает, что все длины на границе не меняются. То есть вы тогда отображаете вашу область изометрически на границе. То есть кривая будет ровно той же самой длины, она нигде не меняется, как она была в самом начале, а внутри будет кусок плоскости. Это вот одна естественная boundary, кривая задача. Значит, а можно сделать, например, не предписывать вот эти u на границе, а предписывать, опять же, те же самые кривизны. В данном случае это угол на границе. Вот мы, например, можем сказать, что угол на границе должен быть π. Помните, мы говорим об этих общих углах. Мы суммируем углы всех треугольников. Это означает, что вот здесь у вас будет прямая, по прямой все пойдет. Все углы π, и поэтому здесь будет по прямой. Здесь я, например, могу сказать угол π пополам. Здесь будет прямой угол и так далее. И вот тогда описывается отображение на прямоугольник. Это фиксируется name and boundary conditions, то есть это фиксируются углы по краям. И дальше решаете задачу для всех u, которые определены теперь и в внутренних точках вашей области, и на границе. Вот. Ну, давайте посмотрим несколько примеров таких вычислений, которые... Уравнения для u, они какого сорта? Ну, вообще, если я... Да, это эллиптическое уравнение, разумеется. Это дискретное эллиптическое уравнение, да. Просто для того, чтобы понимать, какого сорта уравнения мы это самое получаем, то можно посмотреть, что же это в непрерывном случае, в классической теории. В классической теории это задача Пуассона, на самом деле. Лаплас от u равен какой-то заданной функции, да. То есть это вот такого сорта уравнения получается. То есть это эллиптическая задача. Это приводит к тому, что на самом деле функцию, которую вы получаете, она очень гладкая. То есть это, ну, как, не знаю, гармоническую функцию, если вы получаете как решение задачи уравнения Лапласа, то это функция, которая очень-очень гладкая. И поэтому в соседних вершинках эта функция отличается немножко. Это означает, что вот эти преобразования соседних треугольников или соседних ребер, они тоже отличаются чуть-чуть. И это приводит к тому, численно, если вы считаете, что если у вас треугольник, эти длины удовлетворяли
условию, что неравенство треугольника было выполнено. Если вы немножко измените, то они все равно будут удовлетворять неравенство треугольника. То есть не надо только начинать с каких-нибудь исключительно выраженных треугольников, которые выглядят вот таким вот образом, у которых углы почти ноль или почти пи. Тогда у вас могут быть какие-то проблемы. Но там это, я говорю, тогда это делается достройка теории, которая это тоже ремонтирует, это сложно. Вот. А так понятно, почему это все работает. Значит, это мы решаем реально, мы решаем численно, так геометрически, некую эллиптическую задачу. Ну вот. Теперь вот, значит, просто пара картинок, которые не было в этом кино. Это как бы поток идеальной жидкости. Вот здесь у вас показано, как этот поток работает. То есть что вы делаете? Вы отображаете. Здесь есть разрез вот такой, вот область вот такая. Отсюда у вас то ли воздух дует, то ли вода течет. И, ну, идеально. Без всяких турбулентностей. Значит, и тогда какие вот эти интегральные кривые этого потока? Вот вы их видите вот здесь. Как они строятся? Ну, если так посмотреть на соответствующее уравнение, которое это все описывает, то нужно построить отображение на вот такое, конформное отображение на такую область, а после этого взять вот все горизонтальные линии вот здесь и построить их прообразы здесь. Вот это то, что вы здесь видите. Значит, это так задача решается в классическом случае, а здесь вот, поскольку мы умеем строить это конформное отображение, видите, на область с разрезом. Это у вас топологический диск, здесь тоже топологический диск с одной дыркой. Но здесь вот дырка такая вот горизонтальная, потому что поток, он идет вдоль этой кривой, соответственно, он здесь тоже пойдет вдоль этой кривой. Ну и вот то, что видите, здесь происходит. Ровно то же самое, теперь можем весь треугольник вырезать, тогда дырка другой формы, ну и поток немножко другой формы, но, в принципе, видите, вот это два дискретных конформных отображения, которые здесь считаются. На самом деле, я немножко обманул, конечно, мы рассматриваем не прямоугольник, а мы рассматриваем периодические условия. Как вы видите, здесь поток периодический. Вот, поэтому вы на самом деле на цилиндре здесь находитесь. На цилиндре вот с такой дыркой. Ну, это на самом деле роль не играет. Вот, теперь дальше. Что можно делать еще? Можно рассматривать такие, вы видели, что вот в фильме появлялись круглые дырки. Это они играли там особенную роль. Почему это так? Дело вот в чем. Значит, вот смотрите, здесь, предположим, у нас такая область с дырками. Вот эти красные ребра, выкиньте их все, их нету. Это просто такая дыра в области. То есть у вас здесь вот топологический диск с двумя дырками. И мы его хотим отобразить на тоже топологический диск, вот с такими тоже прямыми углами, но теперь с круглыми дырками. Дырки сделать круглые, это то, что вы в кино видели, делается. То есть есть соответствующие теоремы в гладком случае, что такие отображения всегда существуют. Как их строить и как они описываются из вот этой теории, которую мы сейчас рассматриваем? Дело вот в чем, что мы делаем. Мы добавляем вот эти красные ребра. Это означает, что мы триангулируем весь этот диск. Но эти ребра, они красные, они черные. Черные ребра – это наши исходные ребра, это наша метрика, которая у нас была, и мы изменяем эту метрику конформно. То есть, опять же, в каждой вот из этих вот вершинок у нас сидит конформный фактор, и метрика меняется, вот как я объяснял. А красные ребра, они у нас свободные переменные. То есть мы с ними можем делать все, что хотим. То есть красное ребро может варьироваться как угодно. Оно в функционал входит немножко по-другому, но реально деформация этого ребра может быть какая угодно. Вы разрешаете ему свободно деформироваться. И тогда оказывается, что это критические точки этого же функционала, но просто уже расписаны вот в таком сетапе, чтобы этих самых, здесь уже неконформные преобразования вот этих ребер, они приводят к тому, что все треугольники, которые здесь возникают, они прямоугольные. Это означает, что критические точки для красных ребер, они просто дают вам циркулярные дырки. То есть они, диски получаются круглые. Но это уже мы тут проверять не будем. То есть ровно тем же функционалом, маленькой модификации получаются круглые дырки. И вот теперь просто тоже пример того же самого. Значит, вот у нас область с такими дырками круглыми. На самом деле мы ее отображаем на такую область с двумя тоже дырками. Здесь опять же цилиндр, поэтому это на самом деле один кат. Вот это. И опять же берем здесь горизонтальное поле, оно отобразится вот в такое. То есть вот, пожалуйста, как будет жидкость течь в такой области. Теперь дальше посмотрим на те картинки, которые мы видали в кино.
Это, значит, что тут интересно? Значит, вот эта буква А – это топологический тор. То есть у вас есть одна здесь дырка, то есть одна ручка, да? Поверхность, замкнутая поверхность с одной ручкой. Ее можно отобразить конформно на параллелограмм периодов, то есть это двойко-периодичное конформное отображение. В классическом случае и в дискретном случае тоже. То есть вот это фундаментальная область такого отображения. А отображение, вот теория такая, значит, у вас есть голоморфный дифференциал, на торе только один голоморфный дифференциал, вы берете абсолютную величину этого голоморфного дифференциала, это ваша метрика, вот эта метрика, она абсолютно гладкая, и отображение, вы просто берете интеграл от этого дифференциала и отображаете вот эту вашу поверхность на такой кусок плоскости, но поскольку у вас есть циклы на поверхности, то этот интеграл, он по этим циклам, он, естественно, не исчезает, и это приводит к тому, что у этой плоскости, в этой области есть два периода. То есть, когда вы обходите один раз здесь по циклу с этим вашим отображением, то вы из этой точки попадаете в эту точку. Это вот отображение на тор. Ну все, то есть как только мы научились строить такие двойко-периодические отображения и удовлетворяем свойства плоскости во всех этих точках нашей метрики, то мы построили это отображение. Здесь это все очень просто делается. Вот. Теперь это тоже пример, уже теперь тоже, что мы в фильме не видели, это такая тоже уже полиэдральная поверхность, которая как сфера выглядит, строится более-менее таким же способом. Значит, но давайте мы посмотрим на вот эту букву «Б», где проблема чуть более сложная, как было объявлено. Дело вот в чем. Здесь это поверхность рода 2. И если мы тут уже будем искать метрику и применять ровно такой же способ, как мы делали в случае тора, то ситуация немножко другая. Метрика у вас – это тоже абсолютная величина голоморфного дифференциала. Это плоская метрика, но у этого дифференциала, вроде 2 и вроде больше, чем единица, у него есть нули. Это означает, что у этой метрики есть сингулярности. Это так называемые конические сингулярности, они ровно в нулях этого дифференциала. Если у вас поверхность рода 2, то у этого дифференциала всегда… Это двумерное пространство этих дифференциалов у вас – значит, двумерное комплексное пространство, но у всех этих дифференциалов два нуля. Это, значит, канонический дивизор. И теперь вы, когда будете рассматривать, опять же, то же самое отображение омега, то это будут точки ветвления вашего отображения. Вот назовем эти точки, пускай мы взяли в нашем вот этом двумерном комплексном векторном пространстве какой-то дифференциал, у него есть два нуля, P1 и P2. Но у нас есть все пространство, поэтому мы этот дифференциал можем выбирать тоже по-другому. И выбирая вот этот дифференциал, мы можем эту точку P1 взять любую, на самом деле, просто выбирая соответствующий дифференциал в этом пространстве. Но тогда точка P2 уже фиксирована. То есть точку P1 можно выбрать любую, она нам даст наш дифференциал. Но точка P2 тогда будет задана очень простым образом. На нашей поверхности рода 2 существует так называемая гиперэллиптическая инволюция, которая, значит, голоморфная, у которой там есть там 8 неподвижных точек, и которая из точки P1 даст нам другую точку P2. Эта инволюция, она просто поверхности задана однозначно. Значит, что... То есть это означает следующее, что на этой поверхности мы можем одну точку задать произвольно, вот где-нибудь здесь. А может, мы здесь могли бы задать эту точку P1 или P2, где-нибудь вот тут выбрать. А вторую надо уже задавать произвольно мы не можем. Мы должны ее сосчитать. Как она считается? Значит, вы видите, поверхность довольно симметричная. У нее есть куча плоскостей симметрии. На самом деле не куча, а вот, например, одна такая, да? Вот я, здесь вот верхняя часть буквы B не совпадает с нижней частью буквы B. Такой вот симметрии нету. Но есть симметрия вот такая, я ее так на две половинки разрезал. Как видите, она ее, нашу поверхность разрежет по трем кривым, да, трем замкнутым кривым. Одна будет вот тут располагаться, одна вот здесь и одна вот здесь. Да?
Это так, это если вы теперь это про соответствующие ревные поверхности будете говорить, это будет называться, у вас есть антигаламортная инволюция на вашей поверхности, и есть три неподвижных овала у этой антигаламортной инволюции. Это означает, что это так называемая М-кривая в этой ситуации. Вот. Ну и на самом деле эту гиперэллиптическую инволюцию здесь не видно. Вот, это не какая-то изометрия этой поверхности. Но более-менее она выглядит так. Если бы у нас это была не буква B, а восьмерка, которая так посимметричнее, то эта гиперэллиптическая инволюция выглядела бы так. Вы бы брали вот эту ось, которая пересекает вашу поверхность так вертикально, так вот нанизать ее. Ясно, что она пересечет вашу поверхность там, скольки там, в шести точках? Нет, шесть точек должно быть. Шесть точек. Значит, в шести точках. И потом вы вот берете эту ось, держите, а поверхность вашу на 180 градусов разворачиваете. Если восьмерка, то она сама себя перейдет. И это будет такая галоморфная инволюция на вашей поверхности. Это поворот на 180 градусов. Это галоморфные, а не антигаломорфные, это те, которые, когда вы отражаете, вы меняете ориентацию. А тут вы ориентацию не меняете. Так здесь, на самом деле, эта гиперэллиптическая инволюция более-менее такая. Здесь эти точки будут как-нибудь вот так шестеркой лежать. В общем, ну, ось какая-нибудь такая немножко кривенькая, и, конечно, это не будет просто поворот вокруг нее. Но это то, что нужно иметь в виду. Просто используя теорию, эту гиперэллиптическую инволюцию можно посчитать, и поэтому по точке P1 мы можем сосчитать точку P2. И тогда уже, соответственно, мы говорим, ставится задача такая, мы взяли точку P1 где-нибудь, посчитали точку P2 и говорим, что в этих точках угол-то должен быть 4π. Ну вот это вот в кино объяснялось, почему это так. Вот. А во всех остальных 2π. Тогда вы строите отображение вот на такую плоскость, и вот это вот у вас точка P1, которая вот здесь нарисована, а вот это вот точка P2. Видите, значит, буква не совсем симметричная вверх и вниз, и поэтому здесь у вас тоже translation periods, вот этот и вот этот, они не совсем совпадают. Видите, здесь немножко покороче, чем вот здесь. То есть это разные периоды. Здесь это не тор, это не просто вы так и так выражаете. Здесь, поскольку у вас такой дифференциал с рода 2, на поверхности рода 2 у него периодов больше. Здесь у нас есть некий симбиоз непрерывной и дискретной теории. Все вычисления, все аргументы, что же мы строим, мы делаем дискретно. То есть мы строим реально дискретную метрику. А вот этот вот аргумент, где же нам выбирать вот эти особенные точки, это гладкий аргумент. То есть это аргумент, который идет из гладкой теории. Мы говорим, а это у нас гладкая Риманова поверхность, на ней есть гиперэллиптическая инволюция, и поэтому если эту точку выбираем здесь, то вторую точку выбираем здесь. Реально, что мы потом строим? Мы строим вот эту новую полиэдральную метрику. То есть мы строим вот этот вот мэп, решая нашу вариационную проблему, считая U, и дальше мы говорим, что у нас возникают тогда трансляционные периоды. Так вот, они будут такие ровно трансляционные периоды, только если мы удачно выберем вот эти branch points. Почему это работает, вот такой симбиоз непрерывной и гладкой теории? Очень просто, потому что на самом деле вот эта дискретная теория, она достаточно близка. То есть в пределе она дает гладкую теорию, поэтому когда вот мы уже вот что-то такое здесь имеем, то мы совсем рядом с гладкой теорией. Поэтому одну точку мы выбираем, где хотим, а вторую просто немножко варьируем и смотрим, когда решается эта задача. И поскольку мы знаем приблизительно, где она лежит, то мы ее там и находим. Вот. Ну, давайте теперь... то есть это те картинки, которые мы видели в кино. А теперь просто про пару приложений, которые у этой теории есть. Дело в том, что здесь... На самом деле, такая достаточно нетривиальная вещь – уметь считать численно вот эти конформные параметризации поверхностей в пространстве. Это довольно такая хитрая вещь. А здесь это можно сделать. И вот, например, можно делать следующую вещь. Это вот как это возникает в архитектуре. Здесь видите здание с какой-то кривой стенкой, но это так называемая developable surface, то есть это просто кусок плоскости, который так вот изогнут. Ну и, конечно, там нет проблем взять это все разбить на шестиугольники. Вы просто плоскость разбиваете на шестиугольники, а потом как-то так гнете. Ну, задача становится гораздо более сложной, если это у вас, предположим, какая-то такая кривая поверхность, которую вы на плоскость уже не можете отобразить, а вам ее хочется, тем не менее, из таких шестиугольников слепить. Понятно, что вы так
задачу это решить не можете математически, потому что если вы слепили вашу поверхность из равных шестиугольников, то это плоскость. Вот, а это нет. То есть, но задача у вас такая может быть. Вы можете чуть-чуть допустить некие дырки между этими шестиугольниками. Но это так на самом деле в реальности есть. Там, я не знаю, никто там, если здоровый кусок, там, ну, пускай там 3 сантиметра дырка, не страшно. Вот. Ну, тем более, если они там немножко... Это же не то, что из этого стенки построены, это декорация у вас построена. Стенка-то все равно без дырок. А вот. Да, да, вот крыша над стадионом, да, совершенно верно. То есть самое такое типичное приложение вот этой дискретной дифференциальной геометрии – это free-form architecture, то есть это архитектура, как это говорится, прочь от прямого угла. Значит, чтобы у вас не было прямых стенок, только пол прямой должен быть, конечно. Вот. А потолок уже не обязательно, по потолку мы не ходим. Вот. И, значит, и типичное приложение – это когда строятся какие-нибудь крыши из стекла, и эти крыши, они должны из плоских кусочков, естественно, строиться, потому что стекло-то у вас гнуть трудно, а вот склеивать их можно там правильно, строя рамы соответствующие. Ну, а еще лучше, если вы, например, сделайте это так, что все эти куски стекла одинаковые, потому что тогда их, конечно, можно печатать легко, и дешево все, и все радуются. Значит, вот эта задача, которая тоже вот приложение, недавняя работа, тоже из Берлина, где решалась следующая задача. Значит, форма уже, видите, не плоская, это вот такое колечко, оно изогнутое, и его нужно более-менее хорошо приблизить одинаковыми шестиугольниками. Видите, здесь все шестиугольники, они одинаковые. Для этого нужно правильно их выбрать. Вот так они будут, вот так выбрать. И решать задачу следующим образом. Мы берем, решаем задачу для вот этого кольца, конформного отображения. Такое ищется, чтобы оно было изометрия на границе. На границе мы не меняем длины. То есть везде здесь длины будут одинаковые. И отобразили вы, значит, это все на такой диск. А дальше, ну там еще несколько таких трюков. Вы уже вот эту свою плоскую область разбиваете на шестиугольники и их отображаете обратно. Поскольку, конечно, если вы так это сделаете, форма шестиугольников нарушится. Но дело вот в чем, что на границе вот эти все ребрышки, они остаются одной длины, и на той границе все они остаются одной длины, а полоска достаточно узкая. То есть здесь не очень сильная метрическая деформация, вот когда вы в эту сторону идете. Вот, и поэтому можно, правильно выбрав направление вот этой вот шестиугольной сети, можно значит, получить вот такое покрытие практически равными шестиугольниками. Здесь они вообще все равные, но между ними дырки есть разной толщины. Но это вот уже то, что устраивает. Ну вот давайте еще одно приложение расскажу этой же науке. Тут у меня еще... А что-нибудь уже построено так? Да, да, сейчас, ну давайте. А, ну что построено? Давайте я вам расскажу, что построено. Ну, значит, это построено, ну не совсем про эту науку, но на самом деле близкую. Это вот на самом деле действительно удивительно, что наука довольно свежая, а уже что-то построено. Потому что как-то не ожидаешь, что так быстро можно построить. Это следующая вещь. Если вы рассматриваете поверхности, то на поверхностях есть линии кривизны. Это те, кто слушал курс там, дифференциальной геометрии, поверхностей знает, что это такое. Да? Вы идете как бы по линии, и нормально у вас ни сюда, ни сюда не сваливается, а так вот прямо идете. Это вот линия кривизны. И тогда каждую поверхность, на ней есть такие вот каноническая сетка линии кривизны. Ну и на самом деле это, она просто есть на этой поверхности, поэтому когда вы ее будете дискретизовать, делать из таких кусочков четырехугольных, то хорошо бы вот ее как раз в этом направлении их и вырезать, эти четырехугольники. Тогда они довольно плоские. Вот. Опять же, для этого самого, для приближения полиэдральными поверхностями очень удобно. Так вот, есть понятие дискретной параметризации линии кривизны. Это так называемые conical nets, конические поверхности. Они удовлетворяют следующему условию. Это у вас есть плоские четырехугольники, и когда они склеиваются вместе, то суммы противоположных углов, у вас 4 четырехугольника склеиваются вместе, это уже на самом деле инциденс такой, да? То есть не все, не 4 плоскости обычно не пересекаются в одной точке. Значит, и вы рассматриваете противоположные углы и берете их суммы. Сумма вот этих двух углов должна быть равна сумме вот этих двух углов. То есть вот условие такое. Значит, вот у вас есть, значит, углы альфа, бета, гамма и дельта. Это в пространстве все. И условие такое, альфа плюс гамма равно бета плюс дельта. Это вот так называемый conical net,
Это придумал Потман. Вот. И на самом деле это вот как раз вот такие conical nets очень уже нашли применение в архитектуре. Самое знаменитое применение это такое. Если вы пойдете сейчас на Эйфелеву башню, есть первый этаж на Эйфелевой башне. И вот на Эйфелевой башне сейчас на первом этаже построены три павильона с такими кривыми, кривыми стенками стекол. И вот эти стенки стекол, они вот такие. То есть они построены вот по этому методу. Это просто считалось вот, вот этим методом. Если вы наберете там в интернете Eiffel Tower Pavilions, то увидите. В Эмиратах там крыши. Да-да-да, там тоже. Да. Да, да. Несколько лет назад видел фильм. Ну, я не хочу сказать, что понятно, что там миллион разных способов, как это считается. Стекла, но там сложность вся в том, чтобы эти металлические конструкции, куда эти стекла потом крепятся, сделать. Да, ну вот это вот на самом деле conical net, он хорош тем, что как раз эта же рама, у нее есть толщина у этого фрейма, и они все будут пересекаться, вот ну, можно представить себе, что это балка такая, да? У балки есть ось, у каждой оси есть плоскость. То есть вот здесь плоскость, здесь и здесь. Все, все они пересекаются по одной прямой. А будет ось есть. И вот это на самом деле как раз conical net и есть такой. Это его свойство. То есть у него есть офсет такой. То есть его можно приподнять на постоянную величину. То есть это можно делать рамы с двойным стеклованием с этой стороны и с этой стороны, и они будут сходиться и это, и это. Это вот то, что Потман придумал, это то, что его фирма делает сейчас. Реально. Ну, давайте, я еще, у меня 5 минут времени есть, я тогда просто расскажу еще одно такое естественное приложение всей этой науки, вот конформное уже. Сейчас это было отступление, просто ответ на вопрос, где это что-то построено. А вот другое приложение в компьютерной графике. Дело вот в чем. Смотрите, вот у вас есть поверхность, вот, например, да, я, ну, вот самое, как это объяснять проще всего, вот я так стою, да, я так достаточно симметричен, да, вот у меня тут плоскость такая, симметрия, да, вот. А теперь я вот так вот встал, вот так, да, и вы как бы видите, симметрия такая пропала, да, ну, а все, я остался симметричный, да, у меня и две руки, и две ноги те же самые, да. То есть линия симметрии как бы нам не осталась. И задача заключается в следующем. Как компьютер может сосчитать, что я все-таки симметричный, хотя я вот так стою, да? То есть, ну, вы это все знаете как, да, вот надо вот тут ту же линию взять, чтобы я так стал. То есть это реально... Это изометрическая деформация меня, то есть метрика моей поверхности, скажем так, не изменилась, но внешняя изометрия исчезла, то есть вот это, но внутренняя осталась. То есть осталась у меня симметричная метрика, и вот ее нужно почувствовать. Как это делается? Нам эту метрику надо посчитать. Делается следующим образом. Мы берем и отображаем нашу поверхность на плоскость. И мы помним вот эти конформные факторы U, которые мы считали. Они нам нашу метрику и опишут. То есть мы на самом деле умеем тогда считать метрику на вот любой поверхности. Вот. А после этого, раз мы ее умеем считать, мы смотрим, асимметричная это метрика или неасимметричная. То есть вот я стал так, меня отсканировали, оттриангулировали, посчитали все эти факторы U, посчитали эту метрику, а после этого смотрят, а метрика-то симметричная, уже наплевать, есть тут эта самая во мне плоскость симметрии или нет. Вот это можно посчитать. И тогда компьютер уже автоматически начинает считать соответствующие линии симметрии. И тут вот просто видите несколько тестов. Здесь на самом деле это не штука, потому что это симметричная поверхность. У нее просто есть эти линии, есть плоскости симметрии. Но это тест просто для того, чтобы вот эти линии, которые вот здесь считаются, они считаются через вот эту нашу конформную метрику. И они, видите, правильные. Вот тут уже более такая хитрая поверхность. Здесь, к сожалению, разрешение не очень хорошее. Ну, можете себе представить, тут это какой-то там типа лось на колесиках. Вот, значит, и вот у него здесь тоже есть такая линия симметрии, вот она считается, видите? Вот, а вот это уже здесь немножко другая ситуация. Вот это уже более-менее ближе к тому, что я вам рассказал. То есть у него ноги-то в разные стороны смотрят, этого медведя. Он уже вот так как-то стоит, и вот этой линии симметрии, то есть плоскости симметрии у него нет. А метрика все равно более-менее симметричная. Она не совсем уж точно симметричная, ну почти. Вот, и вот видите, если автоматически считать, то, в общем, эта линия симметрии так довольно хорошо считается.
Вот. Но тут не надо говорить, что это как бы метод самый лучший для и вообще супер работает. Тут, как всегда, когда такими прикладными задачами люди занимаются, там уже нужно как бы не просто хорошую теорию придумать, а нужно показать, что она реально работает. То есть там здесь, когда очень сложные эти самые у нас поверхности с какой-то очень разной триангуляцией, с какими-то с маленькими, с большими треугольниками, то тогда этот метод не безупречно работает, и, в общем, тут надо его очень улучшать. Но, в принципе, теория говорит, что, конечно, это можно сделать, правильный подход, на мой взгляд, но его нужно доводить до ума. Сейчас он пока практически, то есть, ну, только тестируется, не применяется. Но, в принципе, задача довольно нетривиальная, потому что вы компьютеру тут не говорите совершенно, где же эта линия симметрии. Он просто видит, берет вашу поверхность, и дальше сам уже говорит, а она симметрична относительно вот такой вот линии. Это считается, вот как я вам объяснил, через метрику. Так, ну я на самом деле, видимо, уже близок. Да, в общем, на самом деле перфектный тайминг. Это вот видите, это самая буква А и буква Б, которые теперь немножко по-другому визуализированы. В общем, их можно даже 3D напечатать, если есть желание. Значит, это конформно параметризованные буквы А и Б, которые вы там в кино видели. То есть, еще раз, деятельность вся, вот эта, про которую я рассказывал, она проходит в рамках так называемой дискретной дифференциальной геометрии. Идея в том, чтобы мы используем и ищем такие разные интеллигентные дискретизации или те дискретизации, которые сохраняют свойства. Идея в том, что в этом случае можно будет и можно вообще доказывать теоремы, значит, но одновременно это вам дает очень интересную дискретную науку, которая в том числе имеет вычислительные приложения, то есть можно это реально считать. Вы тут не получаете просто абстрактные теоремы существования единственности, а получаете метод считать еще то, что вы доказали. Ну и это имеет еще приложение, совершенно очевидное приложение в компьютерной графике, потому что компьютерная графика, она, естественно, имеет дело только с дискретными поверхностями. Но даже есть некоторые неожиданные приложения, вот, например, в архитектуре, которые я там пару раз упомянул. Ну вот, я думаю, что я закончу на этом. Давайте нам зовем. А у кого есть вопросы? Зачем нет вопросов? Вот мы как-то, вы рассказывали, мы тебя обошлись без Лапласиана, да, который должен был появиться. Ну да. Да, ну я понимаю, что самое трудное надо убирать, чтобы не мучить людей. У меня на самом деле, я понимаю, вопрос в том, что где же тут Лапласиан, да? Пусть он появится через длины, да? Угу. Или вообще более общо. Вот поверхность, она триангулируется, и потом триангуляция мельчится. Вот как написать Лапласиан? И именно ли Лапласиан появится? Может, там второго порядка, там же эллиптическое уравнение какое-то появится? Если не следить за... Если следить за конформностью, то, конечно, оно Лапласиан. А если не следить, то, ну, эллиптический оператор. Это, как вот эти предельные переходы? Ну, вот, значит, ну, что я могу сказать? Значит, ну, во-первых, мы, конечно, верим, что тут есть предел, но теоремы нет. Теоремы нет, да. Теоремы нет. Сложная теорема в как-то самых простейших случаях там доказана, но действительно самый простейший случай. Достаточно новая вещь, то есть такой тяжелый анализ, в принципе, не доделан, то есть не сделан. Во-вторых, если мы рассматриваем непрерывные соответствующие задачи, то, как я говорил, там задача сводится к... Вот, если вы отображаете на плоскую область, а не на плоскость, не на область какой-то предписанной кривизной, то это чистое уравнение Пуассона. То есть вы Лапласиан от функции, предписан, найти функцию. Дальше, если же вот я рассматриваю уже вот эту непосредственно дискретную вещь, то тут ту теорию, которую я вам рассказывал, это так называемая, ну, в общем, это дискретная теория униформизации, то есть это нелинейная теория. А существует еще дискретная линейная теория, которая чуть попроще. Она связана с тем, что у вас есть, это, грубо говоря, теория интегрирования на Риммановых поверхностях, когда вы интегрируете разные объекты. И тогда теория линейная. Значит, она в классическом случае связана, грубо говоря, с энергией Дирихле. То есть вот у вас есть энергия Дирихле, у вас есть гармонические функции. Вот это та теория, которая дискретизуется линейно.
Здесь, если вы возьмете вот этот функционал, который я здесь вот описал, вот который здесь играл главную роль. А кто его написал, кстати? Значит, это функционал впервые появился, в общем, его придумал Бори Шпрингбоум. Значит, у него длинная история, вот этот конкретный функционал Бори Шпрингбоум придумал, но он основан на самом деле, это есть некий вариант, вариация функционала, который пришел из circle patterns, то есть из упаковок окружностей. Это была такая теория, которая от Торстена пошла в основном. И там появлялись функционалы вот такие, такого же сорта. И мы занимались тоже упаковками окружностей. И, в принципе, там очень похожий функционал описывает упаковки окружностей. Они очень близко связаны между собой. Вот. Теперь, если вы возьмете вот этот функционал и будете... ну вот у вас первая производная есть, да? А вы можете посчитать вторую производную. Вторая производная будет квадратичная форма по вот этим u. И вот можно посмотреть, что за коэффициенты этой квадратичной формы. Так вот это, ну я имею в виду, вот эта квадратичная форма, это квадратичное приближение вот этой энергии. Так вот эта квадратичная форма будет дискретная энергия Дирихле, то есть, которая следует из... того, что если вы сделаете вот такую вещь, возьмите треугольники и возьмите в каждой вершине треугольника какое-то значение вашей функции и проинтерполируйте линейно. Проинтерполируйте линейно по треугольникам. Получаете такую piecewise linear function, да, которая непрерывна на всей вашей поверхности. В каждой точке этого треугольника у вас сидит градиент, да? То есть градиент, он постоянен по треугольнику. И проинтегрируйте норму градиента в квадрате по вот этим треугольникам. Это будет энергия Дирихле, ну, классическая. Так вот эта энергия Дирихле, это будет квадратичная часть вот этой энергии, да. То есть это связь с таким непрерывным миром. Значит, ну я говорю, что здесь хочется, конечно, чтобы это все было доказано, но тут еще довольно много работы предстоит, и ну, в какой-то момент это все будет сделано, несомненно. Для этого функционала Дирихле, да. А для произвольной триангуляции что-нибудь подобное можно написать? Это для, здесь триангуляция произвольная. А вот здесь произвольная? Здесь произвольная триангуляция. Да. Логачевская возникает, да? Да-да-да, нет, это вот, это здесь произвольная совершенно триангуляция. Значит, здесь есть обобщение, то, что я вам рассказал, это то, как... метрику сделать плоской, а можно обобщить этот функционал на то, чтобы метрику сделать гиперболической, и тогда это будет теория униформизации для поверхностей высшего рода. То есть вы отображаете не на евклидовые треугольники, а на такие гиперболические треугольники, так, чтобы сумма вот этих гиперболических углов уже вокруг вершинки тоже была там равна 2π, и тем самым получаете отображение на гиперболическую плоскость. В фильме тоже был кусочек, где вот мы строили такое отображение. Вот это было уже не с этим функционалом делалось, а более хитрый функционал. Но про это я уже не рассказывал. То есть, и во всем этом есть еще гиперболическая сторона теории через объем многогранников. Это вот этот функционал на самом деле объем многогранников. И вот это как раз помогает выводить эти функционалы в более сложных случаях. Это геометрическая интерпретация. Потому что угадывать это, конечно, невозможно. Вот. Еще вопросы? Извините, а есть какие-нибудь программы в открытом доступе, которые рисуют что-то такое с произиметрией? Значит, ну, я советую посмотреть. Есть такая программа, называется VeriLab. Это вот то, чем мы пользуемся. Это сделано вот в ТУ Берлине. Вот Штефан Зехельман и Рерих делали. VeriLab. То есть посмотрите просто веб-страничку нашей группы. То есть, ну, можно меня найти, а потом оттуда там увидите всякие эти... Там мы довольно хорошо представлены в вебе, и найдете такой VeriLab. И там, в общем, этим можно пользоваться. Вот. На самом деле, это задача, то есть там есть VeriLab, а есть ConformLab. То есть VeriLab — это решение всяких вариационных задач, потому что, ну, на самом деле, не обязательно эту энергию минимизировать, а иногда там куча разных приложений для других энергий. Ну, а ConformLab — это уже фактически эта энергия и ее вариации. Вот просто это посмотрите, это ТУ Берлин. Я думаю, что проще всего, я вам не буду писать эти линки, легко найти. Да? То есть просто посмотрите, с моей странички точно найдете. А эти программы на каком языке? Ну, это Java все, да. Да, то есть. То есть нужен интерпретатор Java, чтобы выпускать? Ну, почему? То есть, ну, я не знаю, Java сейчас вроде еще не умерла. Все говорят, что скоро будет плохо, но пока еще нет. Еще вопросы?
Тогда давайте поблагодарим докладчика еще раз.